Если в начале года количество лабораторий по ПЦР-тестированию было всего 1 единица, сейчас уже мы нарастили до 17 единиц. Это говорит о том, что наша мощность увеличилась до 11 тысяч ПЦР-тестов в сутки. И теперь по времени тестирования летом доходило до 5 дней, когда большая нагрузка была и количество лабораторий было намного меньше, чем сейчас. В данное время мы нарастили мощности и результаты можем выдавать до 4 часов. Кроме этого, в стационарах мы установили мини-лаборатории изотермические, которые могут выдавать результаты для пациентов, которые лечатся в стационаре, до 2 часов. По решению МВК все прилетающие рейсы, пассажиры с этих рейсов должны иметь ПЦР-справки, а у кого не имеется таковых, мы ложим их в карантин и после проверки запускаем в город. За этот период с 6 октября мы 4,8 тысяч, то есть 4800 пассажиров разместили в карантинный стационар. По результатам работы 28 человек показали положительный результат, которые отправлены на лечение. Теперь к нарушителям карантина также применяются меры. Были повторные нарушения от некоторых увеселительных заведений, ресторанов, ночных клубов. Пришлось привлечь по закону к ответственности, а наиболее таких злостных нарушителей по закону привлекли к аресту. К сожалению, вынуждены были сделать это. Теперь все медицинские работники обеспечены средствами индивидуальной защиты, обеспечен запас медикаментов. Мы тесно работаем с дистрибьюторами лекарственных препаратов, выделили бюджет на их оборотный капитал, чтобы особенно летом своевременно привезли лекарства. Эта работа продолжается, функционирует колл-центр и ситуационный центр на базе станции медицинской скорой помощи, а также запущен Telegram-бот. Все эти действия помогли стабилизировать ситуацию. Ну и хочется поблагодарить наших жителей, которые уже наиболее ответственно подходят к вопросам эпидситуации, к санитарным нормам. То есть наши жители тоже стали опытнее, знают, как вести себя в период карантина. А также наши врачи тоже стали опытнее, они набрали колоссальный опыт. Хочется поблагодарить наших врачей также, а также всех, кто на передовой сейчас работает по борьбе с инфекцией.